Здравствуйте, уважаемые посетители онлайн-издания Лекарь.Инфо. Тема сегодняшнего видеоинтервью – особенности лечения кашля у детей. Наш эксперт Чернега Наталья Федоровна, главный врач медицинского центра «Педиатр и я», врач-педиатр, старший научный сотрудник отделения проблем питания и соматических заболеваний детей раннего возраста Института педиатрии, акушерства и гинекологии Академии медицинских наук Украины, кандидат медицинских наук. Здравствуйте, Наталья Федоровна. Здравствуйте. Лечение кашля у детей. Совет от педиатра. Лечение кашля у детей. Мой, наверное, такой вот совет самый главный. У каждого препарата должна быть точка приложения. Не нужно давать без доктора препарат назначать. Доктор должен понимать и выяснить с мамой, какой кашель. Верхний, продуктивный, нижний, непродуктивный. Существует ли обструктивный синдром у ребенка. Это самое главное. И не бояться, второе, применять препараты синтетические, которые есть наиболее эффективные, наиболее такие вот достигающие максимально быстрого эффекта. На нашем рынке эти препараты есть. Одним из препаратов есть препарат Муколик. Это препарат карбоцистеина. То есть всегда нужно применять эти препараты по назначению доктора и иметь точку приложения к ним. Спасибо огромное. Наш эксперт Чернега Наталья Федоровна, главный врач медицинского центра «Педиатр и я», врач-педиатр, кандидат медицинских наук, старший научный сотрудник отделения проблем питания и соматических заболеваний детей раннего возраста Института педиатрии, акушерства и гинекологии Академии медицинских наук Украины. Спасибо, Наталья Федоровна.